вечереет, и поднялся ветер, и очень холодно, ветер ледяной. Тут народ, смотрю, кто-то в шортах, кто-то это, ну, нереально. Без шапки, в куртке, в кофте. То есть я тут сейчас хожу, это... Ну, я говорю, что погода на Ольхоне меняется очень быстро. Вот. И так мелкая рябь тут на воде. Дымка на горизонте. Вот. По Байкалу на той стороне. Вот. Солнышко на закат. И ветер холодный, пронизывающий. Вот. Ну, слышно, как флаги за спиной у меня.